Альбертозавр, ящер из Альберты. Альбертозавр, ящер из Альберты. Ящер из Альберты или альбертозавр Эубертосорус лайбратус, представитель группы ящеротозовых динозавров. Этот ящер был типичным представителем тираннозаврид. Альбертозавр – родственник тираннозавра. Свое название животное получило в 1905 году по названию провинции Альберта в Канаде. Ранее, в 1890-х годах, были обнаружены ископаемые останки хищного ящера. Ученые не исключают, что именно альбертозавр был предком знаменитого Tyrannosaurus Rex или, во всяком случае, близким родственником. Это утверждение основано на том, что альбертозавр жил в том же регионе, что и Tyrannosaurus Rex, но несколько раньше по времени. По сравнению со своим знаменитым родственником, альбертозавр был меньшего размера и отличался более мелкими отверстиями в черепе и широкими костными распорками между ними. По данным исследователей, это довольно большой хищник жил в позднемеловом периоде на территории Северной Америки и Канады, это примерно 76-74 миллиона лет назад. Альбертозавр, плотоядное животное, охотился на атрозавров и анкилозавров, обитающих рядом. Хищник достигал в длину 9 метров, а высоту около 3,4 метра. Вес альбертозавра почти 2,5 тонны. Выше виды Эубертосорус лайбратус учеными обнаружены и другие виды этого хищника. Например, альбертозавр Эубертосорус саркофагус достигал в длину 8 метров. Как у прочих представителей его группы, на маленьких передних конечностях было только по 2 пальца. У этого животного имелись небольшие дополнительные брюшные ребра, защищающие внутренности. Когда ящер лежал, ученые обнаружили большое количество целых и частичных скелетов, а также множество отдельных костей как молодых, так и старых особей этого вида. Следующий вид альбертозавров – Эубертосорус арктунгис. Он отличался от Эубертосорус лайбратус более крупными размерами и массой. Внешний вид этого ящера восстановлен по частично сохранившемуся скелету с черепом. Его тело имело длину 8,6 метров. Возле глазной впадины были толстые кости колонны, а на носе имелся корпус. Череп этого вида альбертозавров отличался также другими размерами и формой отверстий в верхней челюсти. Что науке известны крупные, взрослые ископаемые останки последнего. Хотя отличия довольно существенны, некоторые ученые считают этот вид более крупной старой особью, которая относится к виду Эубертосорус саркофагус, несмотря на то. Еще один вид Эубертосорус красатус исследован специалистами всего по 2 немного отличающимся зубам. Хотя различие описанных выше видов хищника заключается в размерах, строении черепа, форме костей, ученые не исключают, что все они могут быть отнесены к одному виду Эубертосорус саркофагус. А различие объясняется возрастом и полом животных.